Ремонтировать подъезды вартовчан теперь будут по ГОСТу. Впервые со следующего года вводится государственный стандарт качества по содержанию и ремонту общего имущества в многоквартирных домах, который утвержден Росстандартом. Следовать ГОСТу управляющие компании и ТСЖ будут обязаны с 1 апреля. Раньше они составляли свои предложения, хоть и с учетом обязательных требований, но все же по-разному. Сейчас это будет делаться в соответствии с единым стандартом. Подготовка предложений по содержанию и ремонту общего имущества включает в себя разработку перечня работ и услуг, определение их стоимости, расчет и обоснование и обязательное ознакомление собственников с проектом перечня работ и расчетами.